Есть. Все, потому что многие писали, что у кого-то будет уже вечер, не могут присутствовать и так далее. Итак, сегодня у нас такой необычный с вами эфир. Почему необычный? Поскольку мы будем сегодня прям в процессе, да, данного эфира разбирать интересный такой клинический кейс. И тема у нас аллергия, да, то есть обструкции, причем непонятно, там еще неизвестно, да, по титрам. Диагноз тоже такой под вопросом. В общем, сейчас нам мама все расскажет. Она согласилась с нами тут пообщаться, рассказать историю, как все началось, жалобы, да, анамнез и так далее. И потом мы план посмотрим, анализы, и я постараюсь подсказать, куда двигаться, в каком направлении, что еще дообследовать, что еще посмотреть, как еще помочь малышу. Итак, напомню, мы выбрали на разбор случай. Мальчик у нас 6 лет. Так, Алена, вы у нас здесь с нами, да? Под каким ником? Ага, все. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Диляра, и здравствуйте все подписчики вашего канала. Случай, да, на самом деле интересный. Мы вот уже с конца апреля ищем, в чем причина кашля. Ну вот сейчас на данный момент стоит диагноз астма. Вы поставили, да, диагноз, получается? Поставили, да, диагноз, потому что услышали хрипы, и потому что есть в семье у нас, у него дедушка, у него есть астма. Мгм. Вот поэтому поставили астму. Ам, ну, хотя в следующий раз в пульмонологии мы легли после того, как поставили диагноз, она уже сказала, что я бы не поставила вам астму, скорее всего, нет. Вот. Мгм. Началось все с кашля, с легкого. Я думала, это сопли, ну, вот, когда стекает по задней стенке. И Давайте я потом, сразу тогда Мгм, предысторию. То есть у мгм. нас мальчик 6 лет сейчас, да? Да, мальчик 6 лет. Впервые А, жалобы вот когда появились, когда вся вот эта история Впервые в завязалась? апреле, в конце апреля. В конце апреля. А, да, просто покашливания легкие были, и потом уже мы отвели к врачу. Она услышала хрипы. Назначили антибиотики, сделали КТ. Так. КТ там показало, что бронхит. Ам, Назначили антибиотики одни, потом вторые. Хотя кровь была спокойная. Возможно, даже и не лечит ну, я уже потом только начала разбираться, что а, антибиотики не всегда лечат бронхит обструктивный. Вот. И затем, вот после лечения двумя антибиотиками, Пульмикорт, Биридуал тоже мы лечились. И затем уже вроде после курса лечения все нормально было какое-то время, потом опять были обструкции. На диету, естественно, сели. Ну, Получается, да. сколько уже обструкций? Это прям, получается, обструкции идут на фоне вирусной инфекции или вне вирусных Вне, инфекций то тоже есть он бывает? не болел, он не болел. В тот момент, когда начался кашель, возможно, была какая-то такая 36,8. Ну, он себя замечательно чувствовал, то есть не было такого, что он лежал. Просто вот он, ну, 36,8 мы даже думали просто, бывает же у детей поднимается температура. Вот, ну, возможно, что-то перенес, возможно. Секундочку, звук. Ага. Так. А, Потом вот обструкции были вне вирусных и без болезни были. Потом в мае были, вот через какое-то время после лечения, потом в июне были. Мы все практически убрали, все красное, все сладкое. Очень такое диета была по совету врача. Мгм. Ну, все равно они повторялись, в июне повторились, вот, по-моему. И вот нас уже на базу посадили, на Пульмикорт каждый вечер, по-моему, я точно не помню, как было. И, и это потом уже не помогло. Но при этом и мазки из носа были всегда без эозинофилов, и, анализы были хорошие. Мы думали, и паразиты Посадили нам. на пульмикорд, то есть Да, постоянно да. ребенок хрипел, он как бы на фоне физической активности у вас одышка появлялась?
Вот я понимаю, что вот дома он однажды побегал, был день рождения, и он после этого раз и покашлял. Покашлял, потом перестало у него это на улице. Ну и без физической активности тоже было покашливание. Вот. Затем мы вот в лор-отделении лежали, потому что у него был вот красное горло, нам сказали, вот промывали, потом в аллергологию легли в конце сентября. Там сделали вот УЗИ пищевода, ну, единичные запросы показало, что ГЭРБ Какие есть, ну, запросы есть? единичный запрос, единичные, вот сказали. Ну, вот соблюдаем, чтобы до сна было время, чтобы пища успела перевариться. Так, потом мы сдали на специфические иммуноглобулины Е. Аллергены. Мгм. Да, да, на аллергены. Все показало тоже по нулям. И вот потом уже в пульмонологию легли, там царапки еще сделали. Царапки тоже Тоже показали, отрицательно, да, все? да, нет реакции. Нет реакции. У пульмонолог, врач, предположила, что это может быть из-за аденоидов. Аденоиды нам не ставили в лор-отделение в августе, нам только в декабре поставили аденоиды. Что вызывает аденоиды, мы тоже пока не знаем. Может, мы до лора еще не дошли, вот записались к хорошему лору в нашем городе. Сейчас у вас А, идет поддержка чем-то серетит или Да, что-то? серетит, да, серетит. Но бывает, что раз он кашлянет, и у него постоянно вот так носом делает и проглатывает. Слизь. То То есть есть соплей постоянно нет. слизь, но Слизь есть, подозрение. да. Он рассказывает, что у него в горле слизь, и вот раз покашляет один раз в 2 дня, так кашлянет, вот я понимаю, что это вот все-таки и в горле что-то есть, и в носоглотке. Вот, и в нос тоже гормоны назначили. Назначили, а, так, еще назначили вот аденоиды лечить Мгм. курсами. Один курс антибиотика местного и там, по-моему, 3 курса проторгола назначили. Да, вот сейчас скажу. Проторгола 4-6 курсов даже нужно сделать. Вот. Мгм. Вот примерно вроде бы все. Примерно такая история. Да. Хорошо, давай тогда вспомним вообще, Мгм. беременность протекала спокойно, то есть там никаких проблем не было. Беременность были у меня, я на сохранении лежала, да, и 1 раз антибиотики мне кололи, потому что, Зачем? ну, вот, о, очень тяжело, температура не спускалась, вот, и тогда я заболела не гриппом, а вот именно бактериальная какая-то инфекция была. В больнице лежала я. Так, Вот, это приняли такое. какой был треместр? То есть мы помним, да, что Это у был ребенка начало формирование второго. микробиоты Мгм. начинается внутриутробно в том числе. Да, это Получается, очень у важно, нас да. закладка микробиоты нарушилась за счет того, что мама Да, да. достаточно были антибиотики. Какой был триместр? Начало второго это был триместр, по-моему, да. Начало второго триместра. Да, да, Антибиотики. Ага. То есть да, кишечная трубка сформирована, все сформировано, да, и микробиота у ребенка, скорее всего, уже внутриутробно наверно. формировалась Да, неправильно. я тогда это тоже не думала, было, ну, доверяла врачам. Я вот прям, для меня это было, ну, вот, как врач скажет, так и надо делать. Ну, вот так было. Всё верно, все нормально, вы не виноваты. Вы Ну, ни в чём не видимо, виноваты. риск от, болезни был больше, возможно. Да, конечно. Смотрите, мы просто анализируем, почему вот Мгм, сейчас пришли, вот мгм, в эту ситуацию. Итак, мгм. это второй триместр. Еще что-то. Гормоны были? Сохранение, Сохранение, да, гормоны были, да. что опять Дюфастон, влечет за собой риск, да, нарушения созревания микробиоты плода. да, Дюфастон, да, тоже был. Дюфастон был. Всю беременность или на каком-то сроке? До, по-моему, вот, там до какой назначают, я уже не помню, 20 какой-то недели, Мгм. когда уже риск, минует, вот я не помню точно неделю, но не прям до конца. Ну, у всех своя индивидуальная история. Ну, ладно, Да-да-да. хорошо. Значит, до 20-й недели Мгм, примерно, да, мгм, были гормоны. Как мгм. протекали роды? Роды хорошо, он родился крупным, 3700.
А, Доношенный. Мгм, отлично. доношенный, да, да. То есть приложен к груди сразу, да? Сразу, да, до 2 лет, Да, кормила грудью его. до Мгм. 2 лет. То есть отлично должна была, в принципе, созреть микробиота, да, только вот Да, единственный риск был да, да. внутриутробный период Мгм. закладки Да. внутренних органов, да, вот это развитие микробиоты. Мгм. До Да. 2 лет было ГВ шикарно, прикормы вводили своевременно Прикорм, или не было да, никакого следствия? своевременно, да. У него было одно, а, вот, начиная где-то вот когда прикорм, по-моему, молочное, что ли, маленькое пятнышко сухое на ноге было. Так, Маленькое. Мгм. но Вот. все-таки какие-то высыпания. Это появилось Да. высыпание именно когда вводили прикорм. Да-да-да. Потом и, возможно, еще тогда было отопление. Я помню, педиатра спросили, она говорит: "Ну, сухо дома, поэтому, Мгм. возможно, вот у вас так". Потом Высыпание в период проходило. введения прикорма. Возможно, это Да, реакция была кишечника на созревание да. микробиоты на прикорм. Тоже такое Мгм. бывает, какие-то пищевые непереносимости. Мгм. Дома кошки, собаки, что-то было? Нет, кошек, собак не было никогда, Мгм. и растений так, немного. Со Нет. стулом проблем не было вот до Со 2 лет? стулом нет. Вот, Всё бывало, регулярно. он жует, не дожевывает вот, тогда, так Так все в норме. То есть до да. 2 лет в норме, не болел. В Далее, начале, конечно, флизеобразный, я помню, был вот такой вот, а потом сформировался. Ну, на ГВ, по-моему, бывает такое, да, что вот, такой первые стул. месяцы. Первые месяцы, да-да-да. А потом вот стал лучше со стулом. Все, то есть, в принципе, отлично развивается ребенок, все хорошо. Да, до Ну, 6 лет все вот прекрасно. этот промежуток с 2 до 6 лет вы не болели особо, да? Антибиотики. Ну, знаете как, болели, вот, он еще у нас психосоматика, наверное, есть, потому что он садик совершенно не любит. Мы Так, отправили его в 2 года в садик. У него, ну, он эмоциональный очень ребенок, он такой активный, эмоциональный. Ему там совершенно не понравилось. Как раз родился младший ребенок, и мы решили, что не стоит отдавать. Ну, там сопли, ну, конечно, были, когда вот, адаптация, сопли были. Потом еще раз попробовали. Неделю он походит, потом опять болеет. Отиты были. А, вот, раза 3, ну, 1 раз в год, то есть были, не постоянно отиты. Так, один раз когда в вот, год например отиты. А отиты лечились антибиотиками или антибиотиков нет, нет, 10 лет не было? нет, да, как это называется? Изоф? Нет, не изоф, а как, Атипакс, да, Атипакс, и всё помогало. Когда вот ему нравится там ходить, вот воспитатель поменялся, Мгм. другая, он месяц ходил замечательно. То есть, возможно, он очень эмоциональный ребенок, поэтому, наверно, так. Мгм. Да. Эмоциональный. То есть период адаптации в садик так проблематично именно с точки зрения психосоматики проходили? Да, да. То есть он всегда ему дома хорошо было, он любил Мгм. дом, ну и щас так же. Любит дома. Мгм. Мгм. Значит, в принципе, серьезно, были ОРВИ. Сколько раз в год ОРВИ были? 1-2? Немного, немного, если мы дома, и ну, он общается и с детьми, и ходим везде, и на занятия тоже ходит. В принципе, я бы не сказала, что много. Мгм. Немного, там 3, может, максимум это было, 4 максимум. И то это те, которые вот сезонные. В прошлом году свиной грипп, по-моему, был, вот тоже он переболел, потом все хорошо было. Всё, то есть, М, в принципе, переносит ОРВИ нормально, да, без да, антибиотиков. И что же да. тогда происходит вот ближе к 6 годам? То есть никаких триггерных моментов вы не помните, да? Там тяжелое Я течение вот не понимаю, гриппа, да. Мы думали, вакцинация береза. в садике или еще что-то? Вообще ничего нет? Нет. В тот момент как раз он в садик даже не ходил. Он ходил последний раз в садик вот в декабре, позапрошлом году. Там потом подхватил вот свиной грипп, скорее всего, это был он. Потом, мы так и не отправили его. Думали к маю, когда потеплеет, отправить. И вот как раз и начался кашель. То есть, Не получилось. получается, в декабре 22 года у него был Да, да, свиной грипп? да-да-да.
После этого вы не ходите, да, уже в Да, садик? нет, практически не болеет. Вот, я вот в апреле болела, как будто это ковид или что-то было вирусное. Возможно, и он тоже в легкой форме перенес это. Вот, возможно, мне кажется, это был Понятно. он. И в мае Я у него думала, внезапно да. начинается кашель. Да, в конце апреля вот такое покашливание, кек-кек, кек-кек. Я думала, сопли, что начинаются. Потом отвели к врачу, и вот она услышала хрипы уже в мае, да. Сухие хрипы в мае. То есть Наверно, нет, у него было, мокрота отходила, вот. зеленая мокрота. Да, И вот там мокрота. назначают антибиотик, Да, поскольку да, поскольку мокрота, возможно, из-за того, что зеленая. Вот зеленая мокрота была. Он откаркивал, я его поила, постоянно ходили. Ам, и получается, вот с мая 23-го года так это покашливание, оно периодически появляется. а, да, вот после того, как ему назначили серетит, это вот сентябрь-октябрь, серетит сначала большой дозировки, вот 125, Мгм. кашеля не было. Но я все равно чувствую, что у него как будто не то вот, с дыханием. Ну, вот такого кашля вообще нету. А вот сейчас вот дозу перевели поменьше, и иногда раз кашляет. Я, говорит, мокроту я не могу достать её, говорит, эту мокроту, она у меня в горле как будто. Мгм. Мгм. То есть даже на серотиде кашель сохраняется. Ну, Как такой редкий, очень как у редкий. вас, с питанием? То есть вы на палео уже или нет? Пытались ли что-то менять? Я стараюсь менять, я стараюсь убирать, вот меньше, то, что они любят, побольше стараюсь овощей, мокроты, морковь, цветную капусту, брокколи стараюсь больше, вот, чтобы сладости было намного меньше. Ну, вот насколько получается, вот, ну, вообще сладостей-то нету, одну в день вот перед новогодних, праздников, а так вообще нету у нас, избытка в этом. Мгм. Давайте Фрукты, ну, теперь еще по стараемся. каким-то по симптомам, да. Ну, то есть, Мгм. есть ли там налет на языке, Налет есть. высыпания какие-то, есть ли запах, запах изо рта по утрам, запах от пота, потеете? Запах запаха пота нет, запаха изо рта нет, налет, на корне языка есть. Мгм. Так, не потеет ночью, подушка мокрая бывает, м, Ночное время. Мгм. ночное время, да. И, так, по поводу высыпаний. Высыпаний сейчас нету, щеки ничего не краснели. Вот летом Ага. однажды он съел арбуз, и у него на лбу такое пятно появилось, и потом прошло, Мгм. красное пятно. Так, окей. Значит, на боль в животе тоже не жалуются, да, ничего? Нет, не жалуется, да. Хорошо, давайте дальше тогда раскручивать историю. Мгм, Начнем потихоньку смотреть анализы, потому что у мгм, нас время эфира ограничено. Хочется мгм, вам, на самом деле, как-то помочь с чем-то, да, и проработать все эти моменты и направить куда еще. мгм, Конечно, в первую очередь надо помнить о триединстве здоровья, да. Вот я постоянно мгм, в каждом марафоне, из марафона в марафон говорю об одном и том же, что должно быть все в комплексе. Вот вы классно в правильном направлении движетесь, там, меняете питание, да, убираете простые углеводы, мгм. делаете балансированный рацион, там, чтобы жиры были, да, то есть Да-да-да-да. белки. Я вот забыла запросить у вас дневник питания, но мы просто физически Мгм, не успели, да, его еще проанализировать. То мгм, есть, как часто перекусы, какие мгм, фрукты, какие овощи. То есть это все важно, особенно когда есть у нас какой-то аллергокомпонент клинический, да. По мгм, анализам ЭКБ вы не сдавали, да? То есть я вот мгм. почему Нет. важно хотела посмотреть именно ЭКБ, потому Мгм, что если, например, даже иммуноглобулин Е в норме и ЭКБ в норме, тут как бы вообще вопрос, аллергия ли это, да? мгм, Потом, мгм. бывает история, все-таки, если это истинная бронхиальная астма, то тогда иммуноглобулины Е шкалят на уровне 3–5 тысяч. Да, у вас он тоже высоко не поднимался, иммуноглобулин. Нет, выше 3 не поднимался. Далее, если бы, например, у нас был высокий иммуноглобулин Е, но при этом, например, тоже высокий ЭКБ. Вот мы бы Мгм, посмотрели, подумали, ага, то есть здесь, мгм, возможно, да, и аллергии есть, и мгм, паразитоз есть. Если мы смотрим иммуноглобулин Е до 100, да, то есть не повышен, а ЭКБ высокий,
то это прям 99% надо исключить паразитоз, надо сделать провокацию, надо их выявить, пролечить, и часто вся Мгм. симптоматика потом уходит. Мгм. Поэтому важно смотреть динамику для деток, да, с клиникой аллергических заболеваний, да, и иммуноглобулин Е, и КБ, ну, и, естественно, эозинофилы по крови. Динамика Если эозинофилов честно, по крови, не было. то есть По-моему, эозинофилы не было. тоже в норме, да? Не бери, Да, пожалуйста, сойди со 100. Очень интересная история. То есть эозинофилы в норме, мгм. иммуноглобулин Е в норме, ЭКБ ни Мгм. разу не сдавали. Странно, ладно, мама сдаст. Да, никто не назначил, да. Мгм. То есть нет как бы, да, каких-то лабораторных. Сдали все там пробы, царапки, иммуноглобулин Е, да, то есть аллергочип. Все сдали, все отрицательно, но ребенок при этом все еще кашляет, и у него еще при этом есть аденоиды. Для Мгм. начала надо как бы закрыть тему с аденоидами, да, чтобы Да. уже окончательно понять, что они тут точно ни при чем. И ФВД вам вы еще маленькие, да? Делали все, он прекрасно делает, все в норме, спирометрия в норме, делали с сальбутамолом, все в норме. То есть ФВД сделали, ну, то есть бронхиальная Да, астма подтверждают с помощью ФВД, когда да, уже обструкция да, дыхания. да-да. Даже вот в аллергологии, когда поставили этот диагноз, поставили просто потому, что я, говорит, я услышала хрипы, поэтому ставлю. В пульмонологии уже сказали, я бы не поставила. Возможно, вы, говорит, придете снимать этот То есть, вот диагноз. видите, вы как бы, да, за счет того, что лабораторно-диагностические данные за бронхиальную астму не идут, ФВД Нет, отрицательные, иммуноглобулин да. Е в норме, то есть скоррекционные пробы отрицательные. Все Мгм. отрицательно, но вроде кашляет, вроде как бы давайте Мгм. понаблюдаем. То есть вот здесь все-таки у меня такая вот концепция. Да, во время беременности антибиотик– это сбой в любом случае по микробиоте. Да. Разбираться с микробиотой надо, сдавать там ХМС по Осипову надо обязательно, чтобы посмотреть, в каком уровне там сейчас лактобифидобактерия. Плюс, смотрите, вы же пропили антибиотик, когда лечили обструктивный бронхит. Да, да. Можно этот курс антибиотиков повлек за собой еще откат на 6 месяцев по микробиоте, да? В итоге Мгм. опять у нас вторичный иммунодефицит, лактобифидобактерий не хватает. Не хватает, значит, бутирата, и, возможно, это аденоидит тоже может давать все эти подкашливания, да, какие-то Мгм. непонятные сухие хрипы, там, скажете вы, обструктивные какие-то истории, да, тоже имеет место быть, конечно, но я бы в первую очередь взяла бы эти ваши аденоиды под контроль. Ну, надо Мгм. Да. вылечить. Лечите. Про аденоиды у меня очень много, на самом деле, постов, да, и Мгм. Да, я изучу. аденоиды, да, надо изучить. То есть, ну, аденоиды лечить только гормоны Протарголом? отлично. То есть, смотрите, гормоны, они дают, да, эффект, симптом снимается, Мгм. Но но проблема нет, не уходит. проблемы не уходят, потому что когда ты пшикаешь, ну, допустим, на Занекс или Авамис, у тебя же местная эта микробиота. То есть, что такое гормон? Это Мгм. как вот закрыть глаза иммунной системе, и чтобы Мгм. она не видела никаких раздражителей, не выделяла слив. Мгм. Да. Получается, на фоне гормонов иммунная система вот здесь, в носовой полости, она уходит в ноль. Мгм. Мгм. Когда ребенок начинает болеть часто, а ребенку 6 лет, значит, скоро там у него где-то школа Да. уже на горизонте, да, ему все равно придется болеть, все равно приходится ходить там в коллектив, и от школы уже как от садика не отмажешься, да? Да. Я подсижу дома там. Конечно, вот то, что я начала про триединство говорить, Мгм. в любом случае надо раскрутить все три составляющие. То есть питание прям досконально Мгм. там съесть, заморочиться. Вы были в клубе здоровья, нет? Еще нет, я вот, Еще пока нет. недавно стала изучать. Понять, что такое элиминационная диета, да, Мгм. выявить пищевые непереносимости, которые дают часто аденоиды. То есть, Мгм. возможно, у вас какой-то продукт повторяется больше, Да. чем 4 раза в неделю, один и тот же, который стимулирует воспаление, а по К-программе, вот я включила К-программу, есть воспаление в кишечнике. Мгм. Значит, есть какой-то триггерный фактор, да, который поддерживает вот эту нехорошую, некачественную микробиоту, не дает ей нарасти. Мгм. Конечно, тот факт, что там был свиной грипп, потом где-то там вот в мае бронхит и антибиотик, это 100%, что с микробиотой не все, а с ее надо Мгм. лечить. Мгм. И пока вы не восстановите, да, вот состояние вот этой капрологии, не восстановите микробиомный пейзаж, вы, ну, как бы не сможете работать с основным заболеванием. Мгм. Да.
Потом, конечно, я не помню, здесь УЗИ где-то делали, печени, по-моему, в стационаре делали, да? Печень, да, при пальпации была увеличена. Да, а по УЗИ? По УЗИ, по-моему, я вот тоже не Мгм. помню. По Смотрите, УЗИ, почему я спрашиваю про печень, потому что вот здесь жир нейтральный, да, в небольшом количестве. да. Это уже тоже как бы повод задуматься о том, что возможно дефицит липазы, возможно дефицит ферментов, да, и проблемы с поджелудочной железой, У него загиб, возможно проблемы, возможно проблемы с желчным пузырем, да, и с печенью. И УЗИ органно-брюшной полости надо сделать хорошее, качественное, да, возможно повторить его и сделать обязательно желчегонным завтраком УЗИ. Мгм. Вот эти ваши забросы, которые в желудок, возможно, за счет еще нехорошего качества желчи происходят. У него загиб желчного пузыря еще плюс. Ну, то есть вот есть еще кофакторные какие-то, да, группы риска, вот загиб есть. Мгм. Вот это все, оно в комплексе, да, дает потом нам вот потеря жиров. Почему я Да. так зацепилась за вот этот нейтральный жир, да? Мгм. Потому что когда мы думаем про аденоиды, когда мы думаем про Мгм. обструкции, про легкие, про легочную ткань, про мукоцилиарный, да, вот этот барьер в легочной системе, мы в первую очередь думаем и о жирах, поскольку они состоят из фосфолипидов, то есть наши с вами Мгм. там, клетки мерцательного эпителия, они состоят из жиров, из липидов. А если у вас в программе уходит жир, то есть вы его теряете скалом, Мгм. то он дальше до системного кровотока не дойдет, и у нас могут быть там провалы, пробелы, и из-за Мгм. этого некачественный как бы барьерный защитный механизм в легочной системе. Мгм. То есть надо по биохимии, да, вот контролировать, да, помимо, мы Мгм. начали про триединство здоровья говорить, то есть помимо того, что вы контролируете питание, вы контролируете Мгм. действительно организм полностью. И смотрите, самое главное, там общий белок, да. Почему Мгм. общий белок? Потому что мышечные волокна у вас еще, смотрите, в умеренном Мгм. количестве а, потеря белка, да, Мгм. потеря жиров, потому что жир нейтральный, Мгм. ни жиров, ни белков, да. Почему он все это теряет? Почему он это не Мгм. усваивает? Не хватает качественной микробиоты после курса антибиотиков, например, скажете вы, да. Ну, Мгм. допустим, но в умеренном количестве мышечные волокна у вас забросы, да, вот вы говорите, там, забросы по УЗИ желудка. Да, и Что отрыжка такое у него заброс? бывает. Да, заброс и отрыжка – это чаще всего низкая кислотность. То есть надо Мгм. проверить гастроэнзимный базальный уровень и исключить наличие низкой кислотности. Но все-таки вот в таком возрасте, да, в 6 лет, вот эта низкая кислотность и брожение белка, оно бывает следствием плохой работы печени и перегруженной Мгм. печени. Вот это мы все с вами первый этап триединства здоровья пока крутимся, да, то есть питание, анализы, да, биохимические показатели, вот это все. Мгм. Если забегать вперед, то триединство здоровья – это еще и психосоматика. Вот это Да, ваше его состояние «я туда не пойду, мне дома лучше». Ребенок должен социализироваться. да. Если он туда не хочет, надо разбираться, почему. Не можете сами, значит, надо обратиться к психологу, и Мгм. психолог поможет, да, понять причину, почему он в этот Мгм. социум не идет. Мы все люди, нам всем нужен социум. Мгм. Да. Мамы, папы не хватает, недостаточно. Садик – это не только про, там, не знаю, общение или еще что. Это именно социум, да, это именно его новая стая, он там уже начинает реализоваться. И то, что он Мгм. туда не идет, надо разобраться с этим, почему. Мгм. И он не такой прям уж часто болеющий ребенок, да, отдать бы Мгм. его в садик, вам станет легче там Мгм. со вторым Да, малышом и так далее. То есть надо разобраться и надо его отпустить в этот садик, вот. да. Потому что иначе, ну, я просто из опыта уже педиатрической практики многолетней, я понимаю, что детки, которые много дома, они в школу, Мгм. потом адаптация крайне тяжело проходит. Мгм. Просто они начинают там часто болеть, они тяжелее Мгм. социализируются, потому что они тут-то не научились еще. Да, Это неприятно иногда слышать, но вам надо это нормально. услышать, чтобы вы прям замотивировались найти либо Мгм. хорошего психолога, да, чтобы понять проблему. Где-то, может быть, ваша гиперопека, да, где-то не отпущу, давай подержу, давай это. Вот если сейчас это не пройдете, вы столкнетесь с этой проблемой в школе, и там это будет намного сложнее. Там Мгм. отставание, там сверстники жестокие, это не садик. Да. Школа – это уже
это уже набивай кулаки, что называется. Да, тем более, если еще и мальчик, то это Да. драки, это разборки, это, ну, в общем, школа, Да. где мы там были. Поэтому психосоматическая составляющая в любом случае разобрать, да, Мгм. ваши Мгм. отношения с мужем, как, что, где-то, ну, вообще все Мгм. разобрать. Мгм. Хорошо. Такое воздействие, которое могло бы, вот просто сядьте, возьмите, да, и нарисуйте. Так, а что еще может ему, почему он не хочет? Вот для себя Мгм. попробуйте прописать причины, почему он не ходит в садик. Мгм. Потому Хорошо, что спасибо. причина где-то чуть-чуть заболел, он хочет дома, это не причина. То есть где-то что-то там, где-то какой-то механизм неправильно работает. И он как бы не отделяется, сепарация совсем не происходит. Он дома, конечно, дома хорошо, как будто он другого и не знает, и не хочет. Зачем туда идти? А, Да. это, а эту социализацию, вот со мной, конечно, могут и спорить, но я считаю, что социализацию проходить надо начинать в садике, Мгм. надо там уже общаться, надо там уже чуть-чуть отделяться от мамы, и Мгм. в школе тогда таким деткам легче. Они Мгм. уже такие более шустрые, да, там более адаптивные механизмы Мгм. у них лучше работают. Вот, это вот психосоматическая составляющая, надо с ним поработать, да, самой там, может, медитация, самой к Да. психологу сходить, да, снять с себя этот стресс, чтобы вы М. не дислоцировали этот стресс, не проецировали его на ребенка, потому Мгм. что аденоиды, психосоматика и стресс– это тоже прям равно. Да. Третий вариант– физическая активность, то есть, Мгм. вот я тоже об этом постоянно говорю, то есть сходить к остеопату, Мгм. хорошему, да, там, для того, чтобы посмотрел, нет ли тут всяких зажимов, ужимов, Мгм. нарушения лимфоотока, подчелюстная вот эта вся группа, то есть чтобы все заработало, да. Нет ли, вы говорите, перегиба, опять остеопат поможет там снять напряжение с печёночных связок, растолкать Мгм. желчь. То есть замотивируйтесь Мгм. с хорошего остеопата, к остеопату М. идти уже с результатами УЗИ. Мгм. Хороший Спасибо. УЗИ органов брюшной Мгм. полости. Берете, идете к остеопату, и он, чтобы там все вам растормошил, чтобы желчь пошла. Чтобы желчь пошла. На самом деле, когда я направляю пациентов, ну, знаете, взять 100 пациентов, 90 из них, которые у меня идут, например, на зондирование, у всех ужасного качества желчи. Ужасного Мгм. качества желчи. Даже у детей, к сожалению, да, ужасного качества желчи. Поэтому, вот, 3 единства. Плюс спорт, конечно. То есть, ну, как бы, сколько у него там физактивности, ходите ли в какие-то секции. До этого ходили или нет. Понятно, не можете пока на секции. Какой-то дома турникет, на чем-то повисеть, да, там за 30 минут до приема пищи обязательно делать там зарядку для желчного. У Мгм. меня очень много рилсов всяких там полезных, Мгм. смотрите. То есть качать желчь. Там, где перегиб, там всегда застой желчи. И вот, Мгм. пожалуйста, в программе жир нейтральный в небольшом количестве. Мгм. Мгм. Что Да. тут еще? Давайте посмотрим. Крахмал, да, внутриклеточно, в небольшом количестве. Это говорит о том, что вот он ест сложные углеводы, Мгм. морковку вашу там и так далее, Мгм. а до конца они не перевариваются и бродят в просвете тонкого кишечника. Надо Мгм. думать, почему бродят? Мгм. Либо слишком много углеводов поступает. Мгм. Мгм. Проанализировать рацион, подумать, да? Ну, то есть, может, Мгм. каш слишком много, чем овощей там, да? Мгм. Простые углеводы попадают. Либо опять идем к поджелудочной железе, УЗИ там поджелудочной железы смотрим. Возможно, где-то куда-то ферменты уходят на борьбу с патогенкой, да, и недорасщепляют нутриенты. То есть соки поджелудочной железы, они как бы сливаются на борьбу с патогенкой, на борьбу с, там, с биопленками Мгм. патогенки. Мгм. Уходят не туда, с паразитами. Там, где Мгм. крахмал, все равно паразитоз. Про паразитов, наверное, это такая отдельная история. То есть Мгм. они есть у нас у всех. Надо Мгм. не будем себя обманывать, мы там 99% инфицированы ими. Но вопрос, когда паразиты запускают аутоиммунку, да, почему у кого-то запускается аутоиммунка на фоне Мгм. паразитов, а у кого-то нет. Зависит от того, насколько вы контаминированы этими паразитами, насколько организм самоочищается. Весь процесс баланса строится на эффекте самоочищения организма. То есть если вот для чего я провожу все эти свои там 4 программы детокс, просто чтобы снять нагрузку с организма, с органов детокса, и чтобы организм сам потихоньку начинал раскачивать свою программу Мгм. самоочищения. Невозможно никакими чудо-таблетками полностью вылечить паразитоз. Вылечить этот организм сможет сам себя. Все. А мы, Мгм. да, как проводники, то есть мы просто помогаем немножко раскачать. Вот слить застойную желчь,
Сорбенты. Почему так люблю натуральные сорбенты? Почему Мгм. всегда про них все говорю? Потому что, дорогие мои, сорбенты обволакивают этих паразитов, они их как бы сковывают их движение. То есть, когда вы, например, пьете там, ну вот мой там мультипросорб, например, цитрусовый пектин, да, или Мгм. яблочный пектин, или зострин ультра, или аминосорб. Для чего Мгм. сорбенты? Да, концептуально они обволакивают вот этого паразита, они как бы Мгм. нарушают его перистальтические волны, его движения, и получается, они потихоньку его оттуда вытаскивают. Естественно, Мгм. это все в системе еще работает, когда ты помогаешь, да, там добавляешь ферменты. Вот здесь вот точно ребенок нуждается в ферментах, потому что есть крахмал. Мгм. Здесь ребенок, скорее всего, нуждается и в желчегонной терапии, поскольку есть жир нейтральный. Здесь ребенок, скорее всего, будет нуждаться и в поддержке пока расщепления белка, да, то есть протеолитические ферменты, пока вы не раскачаете желчеотток, да, пока не наладите нормальный слив желчи, скорее всего, не нормализуется кислотность в желудке. Так и будут эти забросы. Мгм. Еще бывает такое, что заходим на программу, а у малыша начинают, ну, то есть рефлюксы вот эти усиливаются на фоне желчегонной терапии. Мгм. Сейчас сказал у меня эфир. И если, за счет чего это происходит, опять хочу объяснить, да, другим мамочкам тоже ведь интересно. А, Когда ты начинаешь гнать желчь, в большом количестве это токсичная желчь, она может забрасываться в желудок. Мгм. И забрасывая в желудок, она разбавляет там соляную кислоту, тем самым приводя к чему? То есть низкая кислотность приводит к рефлюксам, к забросам, да, к неправильной динамике работы сфинктеров, да, непосредственно в желудке. Поэтому здесь, ну, как бы такая вот многокомпонентная история, но почему-то вот проанализируя весь ваш анамнез, я бы все-таки пробовала, да, вот это все почистить, слить, восстановить микробиоту, Мгм. убрать. В первую очередь, вот уберите Мгм. аденоид. Просто их Мгм. надо взять под контроль, ну, потому что слизь течет, раздражается. Восстановите кишечник, проверьте печень, сдайте УЖИ и КБ, проверьте, не Мгм. бывает ли у него паразит. Хотя я же видела ваши анализы на паразитов без провокации, там есть паразитоз. Сейчас я открою. Да. Сейчас я открою, подожди. Я потому Мгм. что где-то уже, по-моему, в ваших анализах у меня попались, что вы сдавали уже на Да. паразит. Вас, видимо, кто-то А, записал. да, там был паразит, да. И потом мы сдали этот же анализ в пульмонологии, и Мгм. там уже не было. Вот. А Смотрите, там вот, был а, трихинелла. да, то есть это как бы круглый червь, его надо лечить. Почему не лечат? Так, сейчас я Нам открою. сказали, что титр маленький, один и Вот сколько это было смотрите, там? значит, сдали паразитов даже без провокации, да, даже Да, без провокации, где сдали вот в Ситилаб, посмотрели да. количественным методом. Так, что у нас? Для песторхов вот этот титр, ну, как бы тоже подозрительный, скорее всего, Мгм. сосательки тоже есть. Я вот тут уже Мгм. задумалась. Мгм. Таксакара, ну так под вопросом, я ее лечу в основном антимикробными натуральными средствами. И вот Мгм. трихинелла, да, 1,17. Мгм. Ну есть, это же круглые черви. Почему Вот, а нет? потом второй раз мы сдали, но уже не количественно, там не показано было вот в пульмонологии, там было отрицательно написано вот все. Мгм. Аскаридов титре 0,68. Сейчас девочкам остальным тоже покажем. Мгм. То есть это тоже большие уже титры. То есть у Да. него есть паразитарная инвазия. Вот смотрите, Мгм. видите, антитела к аскариде 0,68, антитела к лямбле 0,48. Ну, где аскарид, там лямбли всегда есть, там всегда есть М. паразит. То есть паразитоз, и причем он в таком конкретном титре. И надо Мгм. его лечить, и как бы 100% лечения паразитов здесь даст свой результат по нивелированию клиники, да, там снижение клиники. Мгм. Если сейчас вы всем этим не займетесь, да, просто Мгм. ребенку ведете на гормоны и на диагноз БА. Это вообще Да. спокойно можно все сейчас. Главное вовремя, да, замотивироваться, вот работать с Мгм. психосоматикой, сходить к Мгм. остеопату, сделать УЗИ. То есть вот такой вот, Мгм. да, это кажется иногда сложно. Это кажется иногда сложно, но когда ты думаешь о том, что ты можешь избежать всяких диагнозов, да, бронхиальная астма– это практически инвалидность, да,
То есть это всегда на вот этих спреях, а вы сейчас в самом начале. Я почему выбрала ваш случай? Потому что вы вот прямо сейчас вот-вот-вот-вот-вот-вот. Да-да-да-да-да. Еще есть шанс зацепиться, Да, еще есть шанс, да, и он где-то тут горит, и надо срочно что-то делать, и когда шанс да, есть, поэтому, да. да, Сдаем мы поэтому все это. Вот я еще можно вас спросить? А аденоиды же не виноваты в том, что они сами по себе воспалены, и да, это же что-то вызывает, или рефлюкс, или паразиты, да, вот, то есть да, нужно да. убрать, триггер, и тогда и они тоже вот более-менее Возможно, если у нас аденоидит уйдет, да, мы пролечим как бы кишечник, восстановим вот этот весь микробиом. Это Мгм, самое сложное в моей работе – это восстановление ЖКТ. Да, с ним сложно мгм, работать. Самое сложное в моей работе – это лечение паразитов, потому что мгм. они, ну вот они не хотят уходить оттуда, где хорошо кормят, где тепло, уютно, и Мгм, иногда мы лечим паразиты, 3 курса делаем за год мгм, паразитарных, да. Ну, мгм, всякое бывает, столько историй, там, и сидим, и кал этот процеживаем, и ищем, и вылавливаем. Ну, то есть это вот прям, когда и клиника, и анализы указывают, что там есть паразитоз, их уже точно надо лечить. мгм, Та история, что паразитов лечить нельзя как бы сразу резко, да, потому что мгм, иначе можно усилить клинику имеющуюся. мгм, Про паразитов тоже у нас был там интенсив, все о паразитах, да, он есть в клубе здоровья, и там можно его посмотреть, и хотя бы, даже если вы лечитесь у какого-то паразитолога, вы должны сначала мой интенсив всего паразита мгм, посмотреть, понять, что сначала надо подготовить орган детокса, да, сначала мгм, надо восстановить нормальную архитектонику работы желчного. Но нельзя как бы заходить сразу на антипаразитарку, пока ты немножко не подготовил к этому желчный. Пока ты не проверил состояние там почек, да, пока ты не проверил состояние кишечника. Чуть-чуть. Вы не восстановите их полностью, но хотя бы поддержать до старта, до того, как мгм, вы хотите химию там и травы антипаразитарные, 100% надо. мгм. Потому что иначе ребенок просто захлебнется от этих токсинов. Паразиты, да, они, м, Это. как сказать вам, они, получается, когда они будут разрушаться-то, они же Мгм. Да. просто начнут эозинофилы, почему ЭКБ надо посмотреть? Потому что когда мы Мгм, ЭКБ видим там 30, 40, 50, 60, мы поймем, на каком уровне вообще иммунная система работает, не работает, разрушает, не разрушает. мгм, И когда мы даем, например, химию, для чего? Химия просто парализует паразита. Ну, например, как действует альбендазол? Он, мгм. э, Нервную да, систему. да, он просто парализует, и он такой, как будто Мгм. А потом есть уже паралич. вывести. Да. Да, у него паралич, он перестает на фоне немазола, паразиты перестают продуцировать на свои поверхностные оболочки антигены, которые они меняют каждый день. И когда ты им немазол даешь, они уже такие немножко расслабились, такие, знаете, как будто под алкоголем, в общем. Мгм, А они ничего не чувствуют, у них начинается дезорганизация, хаотичные движения неправильные, да, и наша мгм, система такая, так, тут есть паразит, оказывается. Она наконец-то, знаете, как будто он снимает вот этот, как там в Гарри Поттере, мгм, плащ-невидимку, мгм, и наконец-то наши зенофилы начинают видеть этого паразита и начинают его прям бомбить. У меня где-то было даже видео, где снимали, как наши зенофилы разрушают день за днем, клетка за клеткой у паразита. Он мгм, пытается там сопротивляться, а они его лизируют. То есть зенофилы, как раз-таки зенофильный катионный белок, он выделяется для лизирования стенок паразитов. Поэтому, то есть высокие значения КБ говорят о том, что паразиты есть, иммунная система с ним борется. Сейчас в моменте она его разрушает. И вот, а что будет дальше? Ты его разрушаешь. При разрушении паразитов выделяется большое количество эндотоксинов. И эти мгм, токсины, они куда пойдут? А токсины выводят органы детокса. Мой первый самый вебинар в далеком мгм, 2015 году был как раз мгм, на тему детокса, да. И вот сколько я уже, 7-8 лет работаю, именно используя все вот эти вот лайфхаки, да. То есть, если у нас с вами в печени, вот говорит, там перегиб, да, где-то мгм, мало движения у него, он там в садик не ходит, дом сидит. То есть антибиотики вы ему дали, значит, кишечный пассаж нарушен. А кишечный пассаж, это, знаете, это примерно как, если у ребенка запоры, нельзя сейчас сразу резко его на антипаразитарку завести, потому что все токсины мгм, он обратно всосет, и печень мгм, будет перегружена.
То есть надо улучшить пассаж кишечника, надо проверить состояние почек, да, УЗИ почек посмотреть, все ли там хорошо, нет ли там оксалатов, нитратов и так далее. Потому что лечение паразитов будет усиливать всю эту симптоматику, если вы заранее к ней не подготовитесь. Вот, но паразитоз, вот, Ален, тут 100% Мгм. есть паразитоз, и его Мгм. надо лечить, но сначала Мгм. малыша надо подготовить. И пролечив Мгм. паразитоз, скорее всего, 97% я уверена, что аденоиды уйдут. Мгм. А вот эта история с вашим, то, что на Занекс давайте, да, Мгм. давайте там еще что-то, то есть это все, к сожалению, ну, к сожалению, это утопично в плане того, Мгм. что это все снимает симптом. Ну вот проторгол, да, серебро, я его Мгм. очень люблю, но он тоже только симптом снимает. Мгм. Да. Мы не можем как бы вылечить причину, да, как бы мы не нашли еще причину. Мы еще вот с вами, у вас не все анализы, да, там занулин я Мгм. бы посмотрела, я Мгм. бы посмотрела мочу на микроэлементы, чтобы понять, что там с гистаминовым Мгм. обменом. Ну, то есть это надо копать, копать, копать и копать Мгм. для того, чтобы понять. Я вам пока, да, но на самом деле я сегодня на сегодняшнем эфире дала очень много информации для вас, для того, чтобы вам уже вот дальше все это раскручивать, раскрывать, да, вот этот слой за слоем, пласт за пластом. Вот тема Мгм. интересна. Интегративная, да, превентивная медицина. Немножко ее где-то переначали, еще что-то. Но суть базы, да, превентивной медицины, вот я обычный как бы врач была, да, я просто педиатр с педиатрическим образованием. У меня есть физиологическое, я знаю, как устроено тело изнутри, но я туда наслоила еще теперь более подробное строение, да, уже метаболомное, там, клеток, клеточное дыхание, и пытаюсь еще с точки зрения превенции это все раскручивать. Мгм. Но и при этом, да, а, как бы надо просто себе в голове уже уложить, что Nasonex вам не поможет. Он Да. снимает симптом временно. Надо Мгм. понять, почему аденоиды разрастаются, почему они не приходят в норму, да, почему там стафилококки, стрептококки растут, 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 дают слизь. А где же иммунная система? Почему она не работает? Аденоиды должны уменьшаться через 10-12 дней. Вот мы сейчас в клубе, я записала, кстати, новые уроки сейчас по ОРВИ, по каждому осложнению ОРВИ. Прям на гид-курс залили новые уроки. И когда записывала, как раз это объясняла, что почему, да, иммунная система не работает, почему она не блокирует, ведь аденоиды– это вторичное осложнение ОРВИ. Почему за 10 дней не приходит в норму? Надо задуматься. И 90% причина в кишках. Мгм. Почему, скажете вы? Так потому что кишечник– это второй головной мозг. И Мгм. если у нас в кишечнике проблемы, что мы увидели в вашей программе уже, это говорит о том, что какую бы мы с вами, да, не подключили сейчас метаболомные там что-то, витамины, ничего не усвоится, пока вы не приведете в норму кишечник. Можно хоть тоннами сейчас упиться там, да, не знаю, витамином D, еще чем-то, но оно до конца не усвоится, пока не нормализуется кишечник. То есть многие там, ну, давайте там бронхомунал дадим, еще что-то там, изопринозинчика. Девочки, не пейте вы, пожалуйста, изопринозины всякие, да, то есть, ну, я не хочу спорить с нашей стандартной медициной, но всегда думайте о том, что если вы выпьете изопринозин, а что будет с вашей печенью? Да, изопринозин где-то накачает временный иммунитет. Вы слезете с изопринозина, печень будет убита изопринозином, а иммунитет вернется опять туда же. Такая же история с назонексом, да. То есть, да, это тяжело. Превентивная медицина– это непросто. Да. Понятно, что, видите, надо 3 единства качать. Надо думать там и про остеопат, и про питание. Для самой мамы это иногда кажется непросто. Вот с чего начать, куда бежать? Вот эту как бы карту хочется какую-то, да, вот взять и сделать. Поэтому надо для себя выписать, прямо сейчас у нас закончится эфир, прям сядьте и для себя задачи напишите. Мгм. Во-первых, вы таким образом уже себя успокоите, что вы для своего малыша что-то делаете, да. А, То, что вы уже написали, что вы были на моем канале и написали свою историю, это уже говорит о том, что вы что-то делаете, вы читаете, ищете, следите. То, что вы попали на разбор, это вообще великий Мгм. шанс. Да, спасибо. Значит, вы точно на правильном пути, у вас все получится. Поэтому пишите себе задачки тихонечко, Мгм. да, и тихонько, планомерно уже что-то можно делать, да. Уже там, Мгм. я не знаю, хотя бы мультипросорб добавить, да, там, или Мгм. аминосорб. Какой-то вот, Мгм. даже уже на основании программы можно какие-то небольшие превенции добавлять. Уже Мгм. можно.
Уже подумать, записаться к психологу, понять, почему малыш. Иногда бывает, что малышу выгодно болеть. Мгм. Ну, Да. это вот настолько, это такие истины, я не первый, не первооткрыватель, да, то есть ребенку выгодно болеть. Мама все время любит, обнимает, вот мама рядом, да, ревность там ко второму ребенку, то есть ребенку Мгм. выгодно Да. болеть. Ой, давай-ка я сейчас еще покашляю. То есть все анализы у вас отрицательные, но ребенок кашляет. То есть вот здесь психосоматику тоже надо обязательно. То есть задача психолог, остеопат, который вам снимет вот эти все там классные такие лимфодренажные техники есть. То есть Мгм. остеопат это просто для меня, мы всегда работаем в консилиуме с остеопатами, всегда. Потому что Мгм. они очень классно помогают поставить все вот эти органы на место, да, снять напряжение с печени, с вашего перегнутого желчного. Ну, я могу, в общем, до бесконечности говорить, но заданий у вас задач много. Полностью прочекапить. Анализов, на самом деле, у вас многих не хватает, анализов Мгм. мало. У меня на канале есть, если поискать, очень много там списков чекапов, да, что надо проверять ребенку ежегодно, каждые полгода. А у вас сейчас такая ситуация, что вы уже все, вам Мгм. надо уже пройти полный чекап. Мгм. Постарайтесь, у нас набор в клуб «Следующий поток 6.0» стартует Мгм. примерно в середине февраля, да. Сейчас Мгм. просто заполните анкету предзаписи, потому что ну, клуб поможет вам выстроить систему и разобраться с Мгм. питанием. А питание– это 80% успеха. Вот то, что вы там ничего не Мгм. нашли по анализам, да, это не говорит о Мгм. том, что у вас нет Да-да-да. переносимостей. То есть, Да. возможно, у него просто вот следующую задачу пишите. Мгм. Дневник питания. Прям Мгм. сесть и расписать 7 дней, не лениться, Мгм. 7 дней, Мгм. что вы там кушали. Мгм. Вы поймете, что какой-то продукт у вас, ну, как бы часто очень появляется, и он тоже Мгм. может быть триггером этих аденоидов, он может Мгм. быть триггером воспалительного процесса в кишечнике. Мгм. Мгм. Понятно. То есть работы, конечно, много, но Да, это очень. классно, интересно, и мне почему-то кажется, что прям вот вовремя вы попали, и Мгм. есть шанс, есть шанс. Паразитов, Да. вы уже знаете, что у вас есть паразиты, их надо. Паразиты, да-да-да, нужно найти, кто поведет еще, чтобы Да, выжить этот паразитоз. надо найти своего проводника в мир Да. здоровья, но вы должны прям себя, ну, как бы замотивировать, потому что у вас есть Мгм. шанс не дойти до бронхиальной астмы. Мгм. Мгм. Сейчас чем дольше, чем дольше, да, вы будете откладывать Мгм. тот момент реабилитации комплексной, чем Мгм. дольше месяцев вы будете пить вот эти все серетиды, Да. заливать, тем тяжелее. Потом, если через год вы придете, да, ко мне и скажете: Ляша Эмильевна, блин, Мгм. помогите, я уже не смогу помочь. Мгм. Мгм. Я, может быть, скажу, что могу снизить дозы, там еще что-то. Мгм. Может быть, скажу, да, смогу помочь, но реабилитация займет года 2 уже. Мгм. То есть вот прям сейчас надо замотивироваться и уже начать что-то тихонечко делать, да, психолога, Мгм. остеопата, УЗИ, там, занулин в калий, ХМС по Осипову посмотреть и получить Мгм. прогноз обязательно. Мгм. Как вам наш Хорошо. сегодняшний разбор? Было ли полезно что-то? Потому что у нас час пролетел, а как Спасибо большое, очень было интересно, да. Я давно мечтала превентивную, углубиться в превентивную медицину. Это очень интересно, конечно. Правильное питание, я каждый раз борюсь за него дома. бороться Спасибо. надо, да. Да. Это в клуб приходите, там будем Мгм. поддерживать вас непосредственно, как это, да, все, потому что там Мгм. куча у нас эфиров от психологов, которые, ну, то есть клуб я создавала изначально для своих пациентов. Да, вот такая Мгм. задумка была, что вот, Тань, во-первых, подними друг друга кассету. поддерживают, да, сейчас, секундочку. То есть, во-первых, мамы друг друга поддерживают. Во-вторых, новые знания каждый раз, да, то есть ты постоянно на вот этом допинге новых знаний находишься. Плюс мотивация. Конечно, классная мотивация, когда другие мамы выкладывают свои результаты и выкладывают свои тарелки, да, там завтраки у нас всякие марафоны внутри проходят. Ты очень сильно мотивируешься, понимаешь, что если у других получилось, у тебя тоже все получится. В любом случае. Вот. Спасибо большое. Я верю, что все получится, задач много. Надеюсь, там все записала себе, там тын-дын-дын. Да, я вот уже пишу, да, еще раз потом пересмотрю. Да, А еще вопрос. Вот вы в Казани, прием, будете вести? Ведете?
Да, я веду, но только для выпускников клуба здоровья. То А, есть мне мгм, нужны мамы, у которых уже в мгм, клубе здоровья за 3 месяца там работы, да, мгм, есть уже все понимания, потому что иначе мгм, я такой-то поток информации выкладываю, иногда бывает мгм, тяжело. То есть лучше бы, мгм, конечно, уже бывает, я в виде исключения беру, да, там кого-то вне клуба, но лучше мгм, бы, конечно, чтобы вы прошли сначала клуб. мгм. Хорошо, понятно. Потому что это совершенно другая медицина, Мгм, это совершенно другие подходы, это вау-результаты, но за ними стоит просто нереально титанический труд. мгм, И причем не только мой, и ваш. То мгм. есть Да-да-да. результаты, вот все результаты, да, которые у меня висят везде, это совместный труд меня и мамы, потому что мы как бы вместе, как два танка, тащим вот это все. И Мгм, сопровождение у меня только с сопровождением идет, поскольку в превентивной медицине без сопровождения не работает. мгм, Выгорает доктор, выгорает мама, все выгорают. мгм, Самое мгм, тяжелое в именно интегративной медицине, что нужно сопровождение, потому что организм каждого очень индивидуален. Организм каждого имеет свой метаболизм, свои особенности, да. У одного ребенка или там одного взрослого один метаболизм, у другого мгм, совершенно другой. Вы каждый со своим генетическим набором. И мгм, каждому должен быть свой индивидуальный подход, свой мгм. индивидуальный протокол, да. Сейчас вот мы как бы сделали вообще новый формат сопровождения с кураторами, то есть сейчас еще добавила поддержку, потому что, ну, на самом деле непросто, да, это все дается, а когда есть четкая система и четкий план, становится легче, закрываются страхи внутренние, и ты планомерно идешь к своему результату. Вам самое главное, вы уже на мотивации, что вы не хотите бронхиальную астму в своем Да, ребенке. нет, Вы не конечно. принимаете, вы не принимаете, ни в коем случае этот диагноз не принимайте. Мгм, мгм, Даже себе мысли такой не позволяйте, потому что я как бы вот, возможно, я еще не все видела, да, но вот все, что мгм, вы мне мгм, прислали, то, что я изучала, и то, что я сегодня мгм, услышала из анамнеза, мне как-то кажется больше, что вот эта история, да, вот психосоматика, конечно, имеет место быть. мгм, Эти антибиотики что-то там были мгм, какие-то, антибиотики во время беременности. Все-таки есть мгм, шанс. Паразитоз тут весь горит мгм, красным мгм. пламенем. Вот. Если Да, лечить, убрать аденоиды и все это взять под контроль, то и вся эта история с кашлем, скорее всего, уйдет. Бывает, что от мгм. одного сеанса психолога кашель уходит, но это самый простой путь. Да. В любом случае, тренироваться здоровья должно дать свои результаты. Окей. Девочки, остальные, надеюсь, вам тоже понравился наш сегодняшний такой вот клинический разбор. Если вам понравилось, пишите в Телеграме свою обратную связь. Я пойму, что вам понравилось, и буду проводить еще такие, выбирать. Еще кому-то так же повезет, как Алене сегодня повезло. Да, Тоже это покажу. точно. Спасибо большое. Еще раз поблагодарю вас. Очень Да. интересно было. Да, надеюсь, что-то мы вас как-то смогли. Да, вот тут все девчонки пишут, смотрела на одном дыхании. Прошу выложить запись. Запись выложим, да. Я постараюсь выложить. Запись, как всегда, будет 3 дня. 3 дня будет запись. Вы успеете все, Алене особенно важно законспектировать Да, каждое слово. да. Да, вижу обратную связь. Всем понравилось. Так что я думаю, такой формат тоже будем оставлять. Супер, для Шамиль, вы топ. Спасибо вам, мои хорошие. Обратная связь для эксперта– это то, что движет и то, что дает силы учиться дальше и учиться в бесконечном потоке. Ладно, девчонки, все, тогда будем завершать. Запись я выложу. Ален, спасибо тебе огромное, что пришла, открыла видео, звук, прислала анализы, не испугалась. Это тоже выход, да, из зоны комфорта. Конечно. Мгм. Ладно, все, удачи тебе, у тебя все Да. получится. Давай Спасибо. тихонечко начинай раскручивать ваш клубок, ладно? Да, спасибо. Всем пока-пока.